неправильно, не знаю. Но уже сегодня последний день, последнее воскресенье в этом году. Когда мы всегда и поминаем последний день, это всегда этого немножко печальнее, но всегда мы обнаружили, что с Новым годом я хочу новые планы, новые дела. Последние я так понял, что это не получилось ничего. И просто так прошел один год, и тоже жалились перед Господом. И тоже, но Господь Бог дает мне это новое сердце, чтобы в следующем году я обязательно план делает, а и все исполняет. Думаю. Но сегодня у нас Господь Бог дает Слово Божье, Деяния 20 глава. 20 глава Деяния у нас. Тоже есть это последнее слово от Павла и для епископа или для старшей из церкви. Хочу, чтобы мы всегда поминаем об этом. 20 глава. 20 глава. Все нашли? Олеся, может прочитать? Аминь. Когда я служил в армии, у меня были только один раз были тревога и приготовить войну над Северной Кореей. У нас вы поняли, что Корея это два части отделились. Они все время и готовят войну друг друга, они все. А сейчас они все отдыха состояния, поэтому, когда я служил в армии, один раз были всего, это когда я служил в армии, и приготовить тревога. Это самый серьезный статус, чтобы уже надо воевать все надо. Поэтому это, когда мы получили прибожие, но мы собрались в один место, а мы расписать письмо писать родителей и свою волос немножко трёчить и ногти поставить. Но мы так готовили, потому что это Писание, они все начинают уже все уже лететь другого места, поэтому они всегда готовили были, это самое серьезное. Этого времени все люди просто так написать письмо, это немножко некоторые плачут, некоторые такого состояния серьезные были. Но сегодня мы понимаем, что это Павел, он знает, он этого держимый Духом Святым. Дух Святой, он полностью контролирует, связанный Духа Святого. Поэтому его жизни не могут понимать человеческие мысли. Поэтому все люди увидели жизни Павла, все поняли, что он Дух Святой руководит. Не он сам хотели, куда идет, он сам хотели, потому что его движение, все поняли, что у него нормальное состояние, никто не хочет согласиться. Кто может носить кресты свои и последовать за путь Господня? Я думаю, что это обыкновенно не принимает такого решения. А могут быть, что когда мы слушали проповедь, желание, конечно, есть, а приняли решение идти этого путь, это очень трудноватый. Поэтому я думаю, что этого христианская вера, это много-много фальшивые. Но иногда мы встретились верующие, фальшивые верующие, можете говорить так. Но я не знаю, иногда мы встретились, но где-то здесь Adidas или какой фирменный так делает. Но почему такое много фальшивые? Может быть, но, скорее всего, больше половина все фальшивые, я думаю. Так, куда это идет, это обязательно хорошие фирменные, очень драгоценные, не могут. А почему много? Потому что драгоценные, потому что качественные. Если бы мы встретились с Богом, если бы мы получили прощение грехов, если бы всемогущий Бог, Он пребывает с нами, если бы это не фальшивые, это очень драгоценные.
те, кто встретится с Богом, те, кто уже принял Иисуса, Дух Святой, Он руководит, невозможно другого и получит. Такого человек может принять решение, чтобы я носить крест с собою, последовать за путем Христа. Я всегда говорю, человек это не шутка. Если вы уверовали в Иисуса, у вас в жизни должны покаянной жизни. Это покаяние, чтобы я до сих пор я живу по свое желание, свою волю. После покаяния что? Дух Святой, куда ты ведешь, я буду последовать за тобою. Я буду подчиняться. Я не буду искать исполнения моей волю. Да будет воля твоя. Да будет твое царство. У нас желание так получится. Когда вы получили, исполнили Духом Святым. Когда Дух Святой полностью держит тебя, ты связанный Духа Святого, тогда у тебя желание появляется. Когда вы получили, исполнили Духа Святого, вы можете встретились такого жизни, как Павела. Да, если вы Дух Святой так полностью держит, а человек может изменить так жизнь Павела такой. Я хочу, чтобы мы становимся искренние верующие перед Господом. Но поэтому я часто спрашивал для вас, вы приняли, когда вы уверовали в Иисуса, вы приняли Духа Святого. Бог всемогущий, Дух Святой, не грязный, Бог всемогущий Дух, Он пришел к тебе. Ты действительно уверовал в Иисуса Христа, что Он на кресте, Он все уничтожил твои грехи. Поэтому ты получил свободу от греха. Сейчас я с тобою, сейчас во мне Христос вместе. Я Господом вместе. Иногда люди ходили, но человек очень трудноватый. Встречались верующие, которые, он действительно боится Бога. Он действительно, я верю, что он действительно верующий. Потому что обыкновенно верующие это не могут отличаться. Он действительно и получил, или просто показывать только хочет. Вы знаете, сколько людей пытаются показывать, что я такой серьезный. Я так понимаю, что в церкви есть много фарисейские, чтобы показывать, я действительно верующий. Показывать своими делами, действительно хочет. Освещает, делает. Я не верю в человеческий труд. Я знаю, только Духом Святым ты можешь делать так. Дух Святой. Если бы я исполнили Духом Святым, Дух Святой держит меня. Желание мое становится желание Духа Святого. Тогда вы можете поступать, как Павел. Как? Он не такого сильно тренировать так делает. Дух Святой полностью держит его жизни. Сколько хотели убить Павла, он убежал от кого-то, там тоже там распространяет, и там учит, его учение все пытался проповедь, что Иисус, Он Спаситель наш, Господь наш. Рождеством я уже рассказал, что это уже пастухи, да. Пастухи, да. Пастухи, он услышал самая великая радостная весть. Спаситель родился. Так, в городе Давидова. Когда он услышал,
Действительно, но знак, что ты увидишь ребенок, который родился яшлей. Когда увидел такого, слышат, пытался проверить. Действительно, давайте посмотрим. Спешит, так смотрим. Когда они увидели знаки, да, действительно, там есть Слово Господня. Так сказали мне, что это Спаситель Господь наш. Может говорит, это ребенок будет спасает нас. Спаситель наш, наш Мессия, Христос родился. Так? Великая радостная вещь. Первый проповедник, я думаю, евангелист, может говорить так. Но не ангел Господь. Ангел, конечно, первый слово даст, но он проповедовал, да. Он рассказал. И сказали, вот это ребенок будет наш Христос. Вы знаете, Павел, он нашел. Первый раз, когда он встретился с Иисусом, но у него такого смущения. Он все время пытался свою жизнь, чтобы хорошо служить Господу. Сколько он усердия служит Богу. Он понял, когда встретился с Иисусом, я против Иисуса. У него сколько шоки были. Этого времени Анания сказали, но Бог сказали Ананию, что ты идти к Павелу, и Савл, этого времени Савл, ты должны полагать руки его, чтобы он получил исцеление. Он сказал, зачем я? Я услышал, что он противник наш, это не так. Что Бог сказал? Иди. Я избрал его, чтобы проповедовать язычники в моем имя, и царем в моем имя. Я покажу ему, я покажу, сколько он должен страдать имя мое, за имя мое. По-моему, он увидел видение, сколько он получил страдания ради имени Иисуса. Я думаю, что он сначала увидел такого видения. Он знает в своем жизни, что произойдет в моем жизни. Я избранный Богом. Но чтобы я проповедовал имя Иисуса, там ждать это страдание. Это мое жизнь, призвание. Он знает, когда я проповедовал, такого ждут мою неприятности. Но все равно он идти сюда. Вы знаете, сколько он пытался проповедовать, его жизнь всегда последовать за страдания. Противостоит те, кто хочет убиться и все время наследить его, чтобы убивать его. Как может он смелости, он убежал от такого действия. Сегодня мы тоже увидели, когда он планировал туда через куда-то Иерусалиму, по-моему, слышал план юдеев, как надо дороги уничтожить его. Поэтому опасности, но просто кроме Павла, это вы сами идет, я через дорогу другой езжу. Но у него жизни такие. Когда он едет куда-то, но все равно он хотел проповедовать. У него сколько горячее сердце. Чтобы даже свое юдей, он знает, сколько препятствует, но все равно у него сердце. Я хочу, чтобы через мое свидетельство даже одного человека получил спасение. Но это мне довольно. Почему? Потому что у него в жизни такого суета не занимались. Он думает, что это правильное служить Господу. Это случается такой неправильный поступки. Поэтому он всегда хочет рассказать Иисуса.
Я хочу, чтобы мы становились реальные христианин перед Господом. Дух Святой, Он должен руководить нашу жизнь. Он должен господствовать в мою жизнь. Мы можем исповедовать перед Господом: я раб Иисуса Христа. Я Его дети. Я Его слуга. Кто может принять решение, чтобы там ждать страдания, там ждать мне плохо, но все равно идти так, выбора идти сюда. Раньше у нас в Корее были 300 с чем-то, как дети погибли, на море топили. Одна верующая, она была этого, были наверху, они были освобождены. Она поняла, что этого надо спасать. Она ходила, 5 раз ходила, 5 души спасает. Она сам тонул. Вы знаете, она такого серьезная верующая была. А кто может принять решение такого состояния? Знает опасно, знает тяжело, но все равно кто может принять решение такого состояния? Даже немножко ущербы своем вообще не хочется. Как? Почему мир не уважает христианин? Если бы мы все время пытались принять решение, как Христос Иисус, я думаю, что мир увидит свет нас. Прославит. Проблема в том, что не может увидеть. Ты называешь христианин, ну, это ты хочешь верить. Ты хочешь пытаться верить в Иисуса. Ну, у меня сомнения. С тобою Бог? Нет, у меня так сомнения. Ты просто говори так, но я так понимаю, что это ты вообще так не так. Действительно перед нами. Может, этого время Павел проповедовал. Он знает. Потому что разные места, он все время, я увидел видение, чтобы ты такой страдает, такой ты, саденные и страдания, не надо ходить туда. Слышал много. Он тоже понял, это раз с тобою последнее общение. Он призвал епископов, призвал старшие, старые, все пасторы, они собрали такого места. И он начинает проповедовать последнее слово. А вы знаете, что я не буду увидеть вас не больше. Хочу оставить слово. Но его жизни, как быть-то свидетелем, да? Вы от начала, вы знаете в моем жизни. Я трудился, но у него команды сколько? Вы знаете сегодня сколько так незнакомые слова, много, читать именам, которые команды Павла сколько много. Человек, по-моему, 5, 6, 7 такого команды, чтобы я не хочу, чтобы кого надо верующий давать такого тяжелости. Мы сами работаем, мы сами обеспечиваем эти. Вы знаете, я такой служу Господу. Когда Он служит, это служит, проповедовать, это все распространять Евангелие. Это Он думает, что это служит людям, это не служит Богу. Когда мы служим людям, мы должны чувствовать, что я служу Господу Богу. Так? Тогда вы можете усердно делать так туда. Поэтому его жизнь, что он свидетельствует.
Я знаю, что много оставить пытался, чтобы ждут меня такого, как иго много этого ждут, но все равно я терпимый. Дух Святой руководит мою жизнь. Я не могу, это не исполняет. У него сердце. Поэтому я иду этого пути. Что ждут меня, я знаю. Но все равно ему исполнение волю Божья еще важно. Он полагал свою жизнь для распространения Евангелия. Я думаю, что такова жизнь чудесной жизни. Но если вы встретите истинно такого Богу, вы получили повеление от Бога, такое повеление, вы можете не хранить такого, не такой скромный. Вы можете с удовольствием отдать свою жизнь. Я верю только один способ. Те, кто получил искреннее от слова Господу и повеление от Бога, он не может отказаться. Он может усерднее исполнять эти дела. Поэтому его жизнь что? Он проповедовать не важно. Везде не важно. Сколько людей не важно. Пытался проповедовать. Его проповедование что? Покаяние Богу. Покаяние. Христианин есть покаяние. Религия нет покаяния. Религия ради своего исполнения в своем жизни, греховной жизни, нужен помощь Бога. Если больше ты платишь, больше давать ему. Ну так это все учения религия. Нет покаяния. Тебе надо все оставить. Тебе надо к Богу. До сих пор ты живешь по своему, ты придешь. Это Господь, Он должен руководить твою жизнь. Это покаяние. Я не буду жить моего, я буду жить по Его желанию, Его руководству. Это покаяние, другого нету. Если бы Он руководит мою жизнь, я не должен по своему. Это нормальная жизнь христианская, оттуда начинает. Чтобы жить с тобою, тебе надо верить в Иисуса Христа. Что Он сделал ради тебя. На кресте что Он страдал ради тебя. Вы знаете, это для нас это очень важно. Если бы мы не уверовали в Иисуса, мы не можете пребывать вместе с Богом. Бог не может. Если бы Бог со мной не идет, я не могу получить Его руководство. Он должен, сколько реальности Он с нами пребывает, у нас готовы. Я буду жить. Я буду служить Тебя, слушать Тебя. Подчинение идет. Христианская жизнь начинает отсюда. Ни другого основания нету. Основание церковь всегда фундамент Христос. На нем сидит. От покаяния на нем оттуда. В этом году уже последнее воскресенье. Я знаю, я хочу, чтобы Новым годом хотели действительно крепкие основания. Христос, Слово Божье, Он должен основание в моем жизни. Мое самое счастливое жизнь, что? Господь со мной. А почему Он избрал такой этого неграмотный, не такого плохой характер, не хороший? Почему Он избрал, чтобы вместе со мной работать? Проповедовать Его царство. Это великая радостная вещь. Хоть я пастухи, но Господь Бог пришел и дает такого. Но передать Он может.
Слава Богу. Поэтому хочу, чтобы мы получили, исполнили Духом Божьим, чтобы Дух Святой, Он руководит мою жизнь. Если вы доверяете Господу, вы можете принять решение. Если вы это доверять не могут принимать. Но я буду только подчиняться, уста мои только дает. Ни ноги мои, ни такой, ни мой кошелек не будет. Только уста я буду покаяться. Тебе будет хвалить, присылать только. Поэтому внимательно смотрит, понимание. Потому что хищник, польки, он придет. Он хотел разрушить церковь, которые искупили драгоценной кровь Иисуса. Хотели уничтожить. Поставил тебя, как начальником, пастором, старший, епископ поставил. Ты должен хорошо заботиться. Церковь от больки. Слава Богу. Больки придет, хочет, чтобы не последовать за Иисусом, последовать за мной. Христос Иисус, Он всегда, Он должен господствовать в нашей жизни. Я хочу, чтобы мы всегда исповедовали перед Господом Иисус Господь и Спаситель. Наши вечные исповедания. Если вы думаете не так, всегда смотреть от нуля перед Господом. Действительно, я принял. Я принял. Мое решение всегда готов подчинять Его руководство или нет. Поэтому мы увидели первой вековой церкви, что сегодня мы увидели, что горницы обыкновенно собирались. Горницы, я думаю, что тут. Горницы, я думаю, что мы называем это мансарни. Да? Или как? Мансарни? Нет. Горницы обыкновенно. По-моему, этого времени горницы собирает, много людей собирает. Я думаю, что довольно большой светильники. Я думаю, что этого, по-моему, место горницы большой, по-моему. Горница большой, и светильник большой, поэтому это дым тоже много. Но этого времени не такой светильник, по-моему. Я не знаю, какой. Но факел, или что-то какое этого масла, или как жир, как рыбы, или жир этого свинья, мы не знаем, какой этого так и делает. И довольно много людей. После, по-моему, работы, первый день субботу, я думаю, что c'est рабочий день. Может быть, что этого времени уже Римская империя уже принимает солнечный день, этого праздник, этого день отдыха, может быть. Но я не знаю, я не изучал такого, не серьезно не копал. Первую неделю, это после субботы, первое, это воскресенье. Этого времени собрались. Может быть, после работы они собрались, этого тяжело, может быть. Этого времени начинает проповедовать долго. И спает один молодой человек, по-моему, не может выдержать. И упал. Мансарный, я думаю, что 3 этажа где-то, по-моему. Так? Не внутри мансарный. На улице, по-моему, все упали, по-моему, он так мертвый стал. Но они собрались зачем? Чтобы хлебопреломление делать. У них собрание не только собрать, это слушать Господу. У них общение. Всегда вместе, как хлебопреломление, вместе кормить, вместе кушаем. Они чувствуют, что мы все один семья во Христе Иисусе.
они друг друга пережили. После до хлебопреломления, и сколько он довольно много длинные проповеди читал, по-моему, общение слишком длинные, которые он так, я не знаю, проповедь Павла тоже кто-то может спать. Не ругайте меня что-то, я такой нехороший, непонятное слово может спать. Этого для меня благословение, конечно. Даже проповедь Павла кто-то может спать, но не только такой спать. Глубоко спал, даже упал, такие состояния. Слава Богу. Или он пускал и делал, молился, и он так и получил жизнь. Говорит, не шумите, не тревожите, у него есть жизнь, не надо делать. Спокойно вернут, и хлебопреломление делай, и довольно, и полночи уже до свете, и что-то рассказывать. Такое большое событие спокойно, как может, вообще не знаю как. Я думаю, что после такого события, по-моему, не может продолжать, по-моему, служение. Но все равно они делали. Сколько у них сердце готов, жаждущие. Хочу слушать еще больше. Сколько у них после работы такое тяжело, такого состояния, они собрались вместе. Они жертвовали вместе, чтобы слушать голос Божий. Дьявол все время обманывает. Не надо собрать. Дома может молиться. Дома может поклоняться. Зачем ты собрать это? Дьявол так делает. Вы знаете, по-моему, этот человек тоже тяжело, по-моему, так работает и слушает ночью этого так. Человек невозможно, по-моему, не машина, но немножко тяжеловато и сыпает. Этого время у них сердце готовнее. Хочу, чтобы наше сердце всегда готово. И собирайте вместе во Христе Иисусе. Имейте такого желания. Я думаю, что это желание точно так же Он дает Дух Святой. Поэтому я всегда говорю, без Духа Святого мы ничего не можем. Даже уверовать не может. Только Дух Святой. Поэтому молитесь перед Господом, чтобы в этом году и в следующем году я одним Духом Святым исполнились мне, чтобы я полностью руководимый Его, я полностью подчиняю Его. Так? Кто может принять решение, чтобы лучше давать и принимать? Я не знаю как. Вы считаете, если ты помогаешь, это еще благословение, чем вы получились. Я хочу, чтобы в нашей церкви у вас есть горницы всегда открытые. Или горницы. У нас нет горницы, может быть, говорят, но дома может всегда открытые, чтобы верующие свободно с вами общаться. Когда общаться, Дух Святой всегда наполнит. Я хочу, чтобы мы получили исполнение Духа Святого. Я все время пытаюсь оценить. У нас есть реабилитационный центр, но есть этого вместе они работают, вместе они сам кушают. И сам этого день и утром и вечером всегда молится и всегда идет. И поминает Слово Божье. Я такого вместе живет. Я думаю, что такой очень этого как форма, как церковь искренняя.
Поэтому хочу, чтобы вы всегда молитесь перед Господом, чтобы получили такого желания, чтобы через моем жизни тоже произошло такого церковь, как первой церкви. Я желаю вам, чтобы вы получили благодать Божия во Христе Иисусе, через вас Бог наш принимает славу. Аминь. Давайте.